Перший підвідділ історичного відділу має назву куток старого Харкова. Малюнки та фотографії Харкова XVIII та XIX віку. Значна більшість малюнків показує Харків у першій половині XIX віку. Обычно заведующая научно-методическим отделом исторического музея Алла Панченко выставки не готовят. Но когда и на глаза попалось описание одной из прежних экспозиций, решила организовать уголок старого Харькова. Основу составили 44 фотографии конца 19-го, начала 20 века. Если в 1866 году в Харькове было население около, 68 тысяч, э, около 60 тысяч, то к 1912 году это уже население. 238 тысяч. В конце 19 века в Российской империи ввели новое городовое положение. С этого времени начинается бурное развитие Харькова. Появляется водопровод, электричество, трамвай и автотранспорт, новые учебные заведения и фабрики. Большинство зданий в историческом центре сохранились с тех пор. Здесь же у нас работало в это время, в начале 20 века 140 промышленных предприятий различных. И сейчас некоторые из них продолжаются. Продолжает деятельность, например, наша кондитерская фабрика. И тогда это фабрика Жоржа Бормана. В фондах музея хранятся тысячи этикеток, коробок от конфеты, банок от печенья тогдашней фабрики Жоржа Бормана. На витрине лишь малая часть. А это таксифот, аппарат для просмотра стереоизображений. Рядом афиши. Например, открытая лекция об электричестве, проведенной Василием Данилевским, имя которого теперь носит одна из улиц города. Выставка, которая погружает харьковчан в то время, где можно увидеть вещи, которые, собственно говоря, существуют и сейчас. Посмотреть на старые виды знакомых улиц и предметы полуторасотлетней давности удастся до 24 февраля. Дополнить знания можно на постоянной выставке, посвященной Харькову 19 века. Анна Старкова, Алексей Калмык, Медиагруппа «Объектив».